Ковалевского вноса. который по вашим техническим проблемам или причинам не попал почему-то в аккредитацию. Хотя оплата проводилась... Одновременно, да. вот я внести и внести, и большков, А и yeah. еще с теми людьми, которые являются а. действительно членами, оплатили до февраля... Абсолютно верно. Поверь мне, таких не у Платежку показать? Квитанции все с собой взяли. А? Валентин Леонидович. Скажите, так подтверждали по телефону. Подтверждение по телефону есть, а зато надо было все равно еще ехать, да? Есть предложение подвести черту. Есть еще предложение? Да, есть еще голодняк Николай. Голодняк Николай. Голодняк у меня является... Квитанцию, Квитанцию сейчас показать? Не принимается. Почему не принимается? Тогда дайте объяснение, почему человек, который действительно член, не принимается. Подводим черту. Прошу тебя... подождите, еще, еще не подводим. Подождите. А, подождите. Всем ну, кого да. Решение да. управления. 16 числа было принято решение. есть протокол. Я, решение черту, пожалуйста. Да. Да. прошу голосовать. Кто за то, чтобы подвести черту? Юрий вы да. что? Как вы себя ведете? Да.

Значит так, прошу делегатов собрания голосовать за то, чтобы подвести черту. Кто за? Прошу поднимать мандаты. Кто за? Считает. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ух ты, как классно. Три. Четыре мандата, четыре мандата. Он семь посчитал. Четыре. Больше 20 человек. Кто против, чтобы это голосовать. Прошу руки. Раз, два, три. Но, все руки. Ну, руки. Все все руки. Руки. <свят> Делать Решение... <соторгут> <визу? соторгут> а а а а сильно <соторгут> да. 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 а да. а а комиссия, комиссия, да мандат на комиссия. Да что это такое? <соторгут> да, так вообще для начала понимать, кто выдавал мандат, почему выдал. По какому принципу выдавались мандаты?

看我的，你的。

из них может быть исключительно согласно решению правления, один двум. Соответственно, 17 делегатов, минус 5 тех, кто участвует в вот посаде. члены правления, Лас. а также... Голова. Зато когда Дмитриев избирали, И тогда было 25 человек от Киева. Бомба. Классно.

Почему же, когда мы вот голосовали за Дмитриева, было 25 человек Давайте от Киева, думаем, а вот теперь, когда раз, уже уменьшилось? А, Какая а вообще память не короткая, не а? Кто будет сомневаться, будь ласка, может, вы снимаете на видео, у вас в центре неможливость зафиксировать. Мы Валентина Анатольевна, вы расскажите, пожалуйста, причине. Ой, я не доверяю. Да, ну вы что? А вас восстановили в адвокаты? Нет? На сайте... Восстановили, ну, в восстановили, а только Хмельницкого. Значит, я ставлю на голосование по кандидатуре Бегунова. Прошу, прошу голосовать. Олена. А? Это, Это наш, Бегунов. Что тут не киевский адвокат? Адвокат на, на реестре Хмельницкий. Вы что, куда боялись? Да, так он, да. он голова Киева, только вот почему там Фельницкий адвокат? И на реестре красиво.

Поэтому есть просьба э, не э, затягивать, ну, да. а Иди, я не попричал, не Костин, кто за Костина? За то, чтобы поддержать его кандидатуру да. в качестве делегата? Давайте будем считать медленно и по рядам. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, да, четырнадцать, четырнадцать пятнадцать. 18, 19, 20, 21, Я 19. Я 19. 22 за. Да? Кто против того, чтобы Костин был делегатом Кента? Да, Прошу карточку, голосовать. Мы не дали карточку. Так, мы по не карточку. читаем. Раз, Карточка два, не три, четыре, Довольно пять, шесть, против, семь, не голосует, восемь, девять. Десять. Правильно, вы меня поправили. Десять против, большинство а, да, да. При рейтинговом голосования против Ваше. не голосов. У кого-то с арифметикой У нас Еще и арифметика страдает. Дальше следующий. Левчук Юрий Александрович. Кто за то, чтобы данного кандидата поддержать на сборах? Рахуем по порядку. Раз, два, три, четыре, пять, шесть,